Здравствуйте всем, ребята. Шкода Октавия 2001 года, 1.8 турбо. В общем, есть такой стук. Очень сильный. Обороты не плавает. Все нормально. Вот немножко на газ нажимаем. И одновременно появляется стук. Здесь похож на гидрокомпенсатор. Или гидрокомпенсатор, или рокера какой-то сломанный, или что-то такого. Сейчас выйду, покажу вам снаружи. Если камера передаст, я думаю, передаст. Слышно ее хорошо. Сейчас. Двадцатиклапанный турбо. 1.8, ребята. Вот, слушайте. Вот стук такой. Сейчас разберем вместе, посмотрим, в чем проблема. Сейчас установлю камеру и буду разобрать. Посмотрим, в чем проблема. Ребята, снимаем крышку. Крышка в сторону. И начинаем разобрать клапанную крышку. Сначала достаем катушки. Сейчас возьму ключи и начинаем. Звездочки, разные хрен, в общем, здесь. Сейчас, ребята, начинаем разобрать клапанную крышку. И достаем переднюю крышку ГРМ в сторону. Она вроде не мешает. Вот два щелчка здесь, вот раз и два в сторону. И все. И откручиваем катушки. Снимаем катушки. Свечу пока не надо трогать. И снимаем шланг цапуна. И масло отсоединяем, здесь масса. И все. И потом по кругу откручиваем болты. Раз, два, три и четыре. Два. Три. И четыре. Откручиваем форсунки на шестигранниках. В каждом форсунке, ребята, по две штуки шестигранники. Извините, на каждом катушке. Не форсунки, а катушки. Вот такие шестигранники, ребят. На 5. Это у нас четвертая.
Третье. Это и вторая у нас. И последний, первый. Ну, не важно. Слева направо или справа налево. Их можно перепутывать, ребята, если что. За этого не волнуйтесь. Вот кинули сюда и все. Откручиваем сейчас массу. Ложим ключи. Ключ на 10. Головка на 10. Все, откручена масса. Все, начинаем. В некоторых местах есть гайки, в некоторых болтах, по-моему. Раз, два, три, 4, 5, 6. Сейчас идем. 7, 8 и 9. Пока 9 вижу, ребята. И откручиваем. Сейчас откручу по кругу, ребята. Когда подниму крышку, еще дальше буду снимать. Все, ребята, открутил. Гайки по кругам. Сейчас попробуем поднимать. Горячо, очень горячий, ребята. Только что заглушил. И перед тем. Ого, трогать невозможно ее. Горячо, ребята, трогать невозможно. Ого. Сейчас у меня попозже машины, поэтому ждать не хочется пока. Сейчас машина должна приехать на капитальный ремонт. Поэтому я побыстрее вам это хотя бы показать. А в чем причина, я даже сам не знаю, если честно. О, фу, руки горят. Немножко на перекос не поднимается, ребята. Вот это все это разные шланги, херня, блин, как всегда, мешает. Тряпкой попробую поднять. Что-то не хочет. Попробуем. Немножко. Все, пошла. Хрен пошел. Ну, пошла, кстати, крышка. О, слава богу. Ай, боже, горячо. Еще один из дискайка, ребята, держит маленький шланг, такие, железяку, трубку. Ща, опа. Отсоединить в сторону. И вот эта маленькая трубочка. Вот. Она вообще нигде что-то не соединена. Я не вижу. Сейчас. Опа. Все, ребята. Крышка открыта. Цеп вроде натяжитель тянет его нормально. Но в чем причина, пока ничего не видно. В чем причина? Пока ничего не известно и непонятно. Сейчас. Крышки. Все это обратно помоем, когда будем устанавливать. Можно бросать. У нас пока физически ничего здесь не видно. Абсолютно. Абсолютно ничего не видно.
Давайте эту пластмасску тоже откручу. Эту декоративную крышку. Здесь еще, чтобы тоже не мешало ничего, блин. Тоже в сторону ложим. Сейчас беру камеру, поближе снимаю. Сейчас отсоединю. Вот, ребята. Вот. Абсолютно ничего пока не видно. Цепь жестко стоит. Это ременной. Здесь еще в середине цепь, ребята. Между метками, кстати, вот метки. Один и второй. Между метками 16 зубов. Звено, ребята. 16. Не забывайте, когда устанавливаете. Не забывайте. Будем менять клапанную прикладку тоже. Крышки. Этот понятно, потом снимем. Но здесь я ничего абсолютно не вижу пока. В чем проблема, еще никому не известно. Сейчас попробуем дальше крутить. Посмотрим, что здесь найдем. А вдруг гидрокомпенсаторы. Может и гидрокомпенсатор. Но очень сильный стук, ребята. Такое ощущение, что-то сломался. Но гидрокомпенсатор такой звук не дает, конечно. Но это слишком уже. Сейчас устанавливаем на штатив. И смотрим дальше, ребята. Если какая-то причина, я вам покажу обязательно. Есть ли какая-то причина здесь или нет. Я лично сам ничего не вижу пока. Ребята, если внимательно посмотреть, я нашел причину. Я не знаю, вам видно ли будет. Вот здесь где-то, вот, подождите, сейчас найду. Вот видите, здесь разбито гидрокомпенсатор. Просто разбито. Сейчас подальше сделаю. Вот, наверное, вам видно будет сейчас под распредвалом. Как это вам точно показать, я не знаю, ребята. Не видно. Сейчас перейду в ту сторону, попробую вам показать это все. Вот. На раз, два, на втором цилиндре, ребята, под распредвалом. Я не знаю, поврежден ли распредвал или нет, но разбито гидрокомпенсатор. Наверное, вам не видно, ребята. Я сам здесь на камере не вижу. Ну, сейчас, когда разберем распредвал, надо будет отсоединить все это ГРМ, все туда-сюда, переднюю крышку. Сейчас все достану и вам покажу, ребята. Ребята, чтобы снимать распредвал, нам надо дойти до коленвала. До шкифа коленвала, понимаете? Вот этот херня, который идет на радиатор охлаждения. Вот это мешает, вот эта трубка. Надо нам эту пластмассовую защиту достать. Вот эту пластмасску. Вот это закручена одна гайка здесь наверху. И потом снимаем хомуты. Вот это кусок ерунду. Достаем отсюда. И попробуем доставать этого. Если не достанем, сделаем круг надрез. Круглый. Чтобы на следующий раз не было все разборка такие. Достал колес и подкрыльник. Здесь такого ничего нет, ребята. Вот подкрыльник и колесо. Там самоста нету показать. Это все знают. Сейчас достанем вот одну гайку. И хомут. И все. Вот это я убираем. Это кусок железа. Патрубку железная. И попробуем дальше достать коленвала. Нам надо верхнюю мертвую точку поставить. Чтобы не перепутать войти ничего, ребята. Ребята, достал вот эту трубку. Воздушный. И вот появился у нас вот уже ход в коленвал. Сейчас будем крутить и поставим на верхнюю мертвую точку.
Сейчас посмотрим. Здесь никакого метку пока я не вижу, ребята. Не хочется открыть это все много чего. Сейчас дальше будем разобрать и покажу, как нам надо распредвалы, чтобы были на верхней мертвой точку. Мы это распредвал не тронем на выпуск, а пуск. Пуск у нас разбито под пуском. Вот это пуск, который крутится цепью. Выпуск крутит пуска. Здесь у нас цепь натяжителя. Вот синхронизация для двух распредвалов, ребята. Вот тот крутит с КРМ, который крутит, этот распредвал тоже. Пуск распредвал тоже крутит с цепью. Сейчас будем снимать натяжитель цепи, и распредвал отсоединим. Отсоединим датчик распредвала, ребята. И здесь все на звездочках. Бугля не перепутывайте, ребята. Посмотрите, как снимали, так и поставьте. Первый идет вот отсюда, и второй, третий. На нем всех написано. И метки вот маленькие. Сейчас, ребята, метки покажу вам еще раз. Вот на буглях метки, ребята, вот один маленький, вот, и вторая метка. Сейчас надо нам, а на распредвалу тоже вот на звездочке метки есть. Как я когда буду крутить, поставлю на метку и вам покажу, где метки находятся. Ребята, берем удлинитель, трешетку и 12-гранник на 19 и крутим распредвал, колембал до тех пор, пока метки совпадет сверху на звездочки. Сейчас будем крутить потихоньку. Крутим распредвал. Вот главная приблизительная метка, вот в первом цилиндре, вот на распредвалы. Сейчас правильно покажу вам. Сейчас, ребята, вот они смотрят на друг друга в первом всегда. Это приблизительный, чтобы на глаз каждый раз не бегать, не смотреть, чтобы ближе или вы не. Ого, как раз стали на метке. Ребята, вот смотрите, сейчас отвертку возьму вам, чтобы понятно было. Вот где эта метка. Вот эта метка треугольная такая, это на буглях. А если внимательно посмотреть на распредвал, если, я не знаю, видно ли вам или нет, ребята. Сейчас поближе, может, сделаю. Вот здесь тоже такая насечка есть. И там есть такая. Они должны совпасть. Между метками, вот. Между метками раз и два. И два, да? Звено должно быть 16. Между ними идет 16 зубов. Сейчас будем открутить натяжитель цепи. Натяжитель цепи здесь наверху находится. Сзади. Ну, здесь КРМ. Вот здесь, ребята. И потом откручиваем все бугля, снимаем вот этот распредвал. Отсоединяем датчики. Отсоединяем датчик распредвала. И снимаем вот этот распредвал. А когда сниму, зайду в гараж, ребята, я вам покажу, там видно будет вам. А это уже убитое, его нельзя повторно пользовать, потому что он разбил гидрокомпенсатор и сама разбился тоже. И, скорее всего, гидрокомпенсатор разбил кулачок распредвала. Вот этот распредвал на замену пойдет. Его повторно подставить нельзя. Будет такая же ерунда. Это все делаю, ребята, я на улице, перед гаражом, можно сказать. Потому что в гараж не заезжаешь, сейчас машина приедет на капитальный ремонт. Мне надо было причину найти, я нашел. Ну, сейчас покажу. Пока разберу. Вместе разберем, посмотрим сейчас, куда что разбирается, как меняется все. Сейчас установлю наш штатив. У нас метки стоит. У нас сейчас верхняя мертвая точка, это 100%. По распредвалу я смотрю. И сейчас снимем цепь. Ребята, я вам показываю. Но если у вас опыта нету, лучше не разбирайте такие
Это ответственная работа в мотор. Это не ходовой. Здесь надо быть все четко. Один зуб туда, один зуб сюда. Такого не идет, ребята. Здесь все должно быть 100% четко. И все. Сейчас для вас считаю. Посмотрите. Вот. Ровно эта метка, да? Вот один. Вот и вторая метка на бугле. Распредвалы тоже есть. Когда сниму, я вам покажу. Вот считаем против на него. Допустим, вставляем 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, ребята. Вот видите, метки с этой ровно 16 зубов. Не зубов, а вот это кружки, где на цепи. 16. Ровно 16, как я вам сказал. Вот посчитал для вас. И вам виднее. Посчитайте тоже. Они должны быть 16. Не 17, не 15. 16, ребята. Не перепутывайте. Если сами хотите делать, ради бога, делайте. Здесь такого тяжело нету. Но для меня, для вас я не знаю, ребята, как это. Все, сейчас останавливаемся. Идем за ключи. Разбираем все это. Ребята, у меня есть такой набор для ВАГ-группы. Для ВАГов. Вот здесь натяжитель цепи в этих машинах. Вот этот, ребята. Сейчас я вам показываю. Вот это хрен маленький. Но она у меня сломанная, ребята. Я просто так без него сниму. И пойду еще один куплю такой. Почему-то они делают пластмассовый этого. Если сильно зажимать, там усилие большое. Видите, здесь трещина. Вот здесь вставляется. Вот так зажимается болт, да? Зажимается болт, он зажимает цепь вниз, натяжитель. Нажимает, и цепь освобождается. Сейчас пойдем, так вам там покажу. Я не знаю, это поможет ли или нет. Если нет, тогда я так сниму и потом уже куплю. Когда установлю, вам покажу, как все устанавливается. Ребята, она устанавливается сюда. Здесь есть такое отверстие маленькое. Вот, надо попасть в отверстие. Я не знаю, этот поможет ли или нет. Она сломанная, я вам показал. Вот есть здесь такое отверстие. Вот, она зажимается прямо на натяжитель цепи. Вот на башмак. Немножко зазор. Она вот так. М5. И зажимаем, посмотрим, получится ли эта цепь снимать или нет. Если нет, без натяжителя сниму уже. Мне кажется, это ничего не поможет, ребята. Потому что я нажимаю, она еще хуже бывает. Разбивает его. Потому что бараны, блин, сделали. Но зачем это сделано из пластмасса, я не знаю. Сделано из пластмасса все это хрень. Нет, ребята, не расслабляется. Не расслабляется, потому что ломает. Это не поможет. Давай мы снимем без этого. Когда установлю уже, я куплю новый. Такие хрень. И сейчас берем, отсоединяем. Сейчас, секунду, ребята. Берем, отсоединяем датчик распредвала в сторону. И откручиваем. У нас здесь на 10. Раз, два, на 10, 2. Датчик холла, который вот так снимаем и начинаем разбирать. Этот нам не поможет. Ребята, Тешка, звездочка на Т30. И расставляем все болты. Раз, два, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, ребята. Еще из торца 2.
И сейчас достанем. Вот это передний бугель, они вместе, ребята, держат оба распредвалов. Вот так. И сейчас с торца снимаем датчик холла. На 10. На улице жарко, ребята. Ну, погода классная. Все ложим в сторону. Откручиваем вот. Раз и два. Все, снимаем. Вот один болт. И второй болт есть. Вот, ребята, видите, датчик такой. Датчик холла. Вот выглядит так. И разъем к нему трехпиновый. Ложим в сторону. И попробуем. Потихоньку, сразу не надо открутить, ребята, все болты. Сразу не нужны все открутить. Все по очереди, потихоньку. Посмотрите, какой зажатый распредвал, да? И в конце откручиваем потихоньку. Вот этот кулачки внизу, допустим, то наверху. Но все, в общем, потихоньку, вот, чуть-чуть, чтобы нагрузка не попала на распредвал. Но это распредвал мы, конечно, все поменяем. Вот это один. Это не годится. Но если распредвал не менять, конечно, надо очень аккуратно все это делать. Каждый бугель 4 звездочками, болтами закручено. Оп-оп-оп. Есть. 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 Ну, сейчас посмотрим без натяжителя, как сниму этот цепь. Вот это интересно. Вот передний полностью можете открывать. Вот передний бугель. Где в стороне ГРМ, ребята. Вот это полностью вы можете открутить, это болты. Все равно сюда нагрузка не попадает. Потому что на ВМТ стоит ГРМ в верхней мертвой точке. Все. Поехали, попробуем. По чуть-чуть все. Попробуем здесь. Вот здесь уже откручиваем. Вот здесь уже тяжело откручивается. Уже цепь, натяжитель поднимает, цепь толкает вперед, потому что не зажато. Берем ключ и вперед. Есть. Все, я думаю, уже можно потихоньку все открутить. Ребята, их даже хотите, не перепутаете вы, потому что бугля разные. На выпуске они в 4 точках крепятся, на пуске, а на выпуске 2 точками. И на них написано все. Как смотрите, перед машиной стоите, смотрите сюда. Вот как написано точно. Вот это получается 1, и 2, 3, 4, 5 и 6 самый последний, где около звездочки. И стрелкой туда, в сторону багажа, можно сказать. Вот 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Это в сторону.
длина болтов абсолютно одинаковые, ребята. Так что не переживайте. Жарко. Есть. Опа, чуть не уронил туда. Вот, ребята, вот это и второй, скажем, снимал. Вот выглядит так, ребята, 4 точками. Вот видите, здесь стрелка. Вот она так. Перед машиной, если стоим, сюда, стрелка туда. Болты, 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 болты. Ложим все сюда. Потом их все помоем. Вот это один. Вот, ребята, бугля, допустим, да, вот я вам сказал метку, внимательно смотрите внутри, видите, раз и два масляные каналы, их нельзя перепутывать, конечно, так нельзя ставить, поставите и все, распредвал хана. Вот как есть такие, вот так, стрелкой вперед, не на тебя, а в сторону лобовое стекло, стрелку. Это у нас третий, вот это первый попробуем, но первый надо отсоединить, потому что оно на герметике, чтобы не потекло. Где у нас тряпка? Тряпку. Это из рук не идет, ребята. Чего-то. Они обычно идут из рук, но может кто-то плохо закрутил туда его. Это болт. Может быть. Есть. Тоже достали пугля сюда. Тоже достали сюда. И самый последний достал. Остался самый первый. Попробуем отсоединить как-то. Как-то отсоединим, попробуем. Ого. Да. Герметик хорошо держит, ребята. Но как это делать, пока сам не знаю. Ребята, ну надо здесь немножко стараться. Так что сейчас я этот первый бугол достану. Вам покажу. Вам покажу, ребята. Сейчас попробую. Все, ребята, я отклеил его. Вот так. Вот она выглядит так, ребята. Двойная. Вложим сюда. Ребята, здесь сальник есть в каждом. Сейчас покажу вам. Вот, ребята, сальник раз, сальник два. Это сальник оставляем, не будем заменить. Вот когда будете ставить передний угол, да, верхушку, а надо обязательно герметиком смазать сверху, может пускать. Вот, распредвал у нас в руках, можно сказать. Вот сейчас попробуем это натяжитель достать. Вот один и закручено болтами. Тоже на звездочка, тоже открываем и попробуем достать без фиксаторов. Попробуем. Попробуем.
Фиксатор цепи. Болт тоже открутил. Попробуем ее поднимать наверх. Извините, ребята, я извиняюсь, конечно. Вот еще 3 болта за ними стоит. Самый последний бугля. 3, еще 3. Потому что она не открутится. Не выйдет. 1, 2 и 3. Один есть. Второй есть. Третий тоже есть. 1, 2 и 3. 3 болта есть. Камера снимает, да, снимает. Потом, ребята, потом тоже отклеиваем этого заднего. Ну, попробовать немножко его. Опа, есть. Вот, который держит натяжителя. Вот, ребята, распредвал снята. Сейчас пойду в гараж, вам покажу, в чем проблема с ним. Там хорошо видно. Там хорошо видно. Вот это выглядит так, ребята. Натяжитель цепи. Вот натяжитель цепи здесь. Когда поближе я вам покажу, увидите. Сейчас руки вытеру. Сейчас показываю, ребята. Сейчас показываю. Возьму камеру. Идем вперед. В чем проблема? Вот смотрите, ребята. Вот это натяжитель цепи. Вот. Башмак. Вот зажимается внутрь. Вот видите? Зажимается. И цепь идет на нем. На него идет 16 между ними. Я вам показал. Вот здесь разбито, ребята. Вот разбито гидрокомпенсатор. Вот видите? Вот разбито полностью. Вот один из них точно разбито. Вот остальные все на месте. Здесь 2 стеклопаны, ребята. 3 на пуск. Вот видите? Каждый по 3. 1, 2. Вот 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Здесь 8 там. 2 стеклопаны. Все, сейчас идем, берем распредвал. Идем внутрь, показываю вам. Вот, ребята, ложу распредвал. Вот кулачок, вот видите, как разбито. Как правильно вам показать, чтобы вам видно было. Если хорошенько посмотреть, видите, как углы нет уже. Разбитая полностью. Нам надо будет распредвал один. Вот это кулачок уже разбитый. Нельзя повторно поставить. И здесь стоит сальник, ребята. Заменить сальник не забываем. Если не хотите заменить, допустим, распредвал снималый, опять будете повторно поставить, по кругу герметик ложите, внутренних мы не трогаем. Допустим, если хотите. Внутри она ничего, нормально, не пустела. Вот по кругу герметик ложим и ложим обратно назад. Вот метка, ребята. Вот на бугле показал вам метка. Еще показываю на распредвале. Вот видите? Такая маленькая отверстие, такая квадратная. Вот эта метка и есть, ребята. Должен цепь попасть с этой меткой буглями. Бугель попадает. Метка с этой и все. Может, пойду бугле найду. И вот точно покажу. Но когда буду установить, ребята, это будет отдельное видео. Установка распредвала. Вот. Вот видите? Маленькие темные. Там отверстие.
Маленькая. Вот это и метка есть распред валов. Так что вот, ребята. Я вам все, что мог показать, показал. Причину нашли, слава богу. Здесь сзади, ребята, аккуратно. Тоже. Когда вот этот снимете, вот они вместе идут. Цепь идет по кругу под ними. Обязательно туда герметик поставьте сзади. Вектор Ринс. Другие не помогает. Я что-то столько другие ставил, ничего не помогает. Вектор Ринс. Только оригинальный берите. Есть поддельные, может обмануть вас. Скажут оригинал, клянусь туда-сюда. Как она выглядит, отдельное видео я сниму, как оригинал выглядит, как поддельный. Вот так, ребята. Так что ждем хозяина, звоним сейчас хозяина, причину говорим, меняем. Сейчас все будем проверить гидрокомпенсаторы, ребята. Вот какая мягкая, их меняем все. Они должны быть твердые. Пальцем у вас сила не хватит, чтобы задавить их. Мы все по одной будем проверить. Все зажимаем. Возьмите, допустим, что-нибудь такие деревяшки, какие-то молоток деревянный, допустим, с ручкой зажимайте. Не с железом, ни с чем такой, не с отверткой. Не поцарапайте чужие машины. Если все нормально, оставим, только один поменяем. Распред вал меняем. Обратно опять собираем назад. Когда я соберу назад, постараюсь снимать. Все, сейчас звоним хозяина. Говорим так. И ждем запчасти. Удачи вам, ребята, всем. Всем удачи, ребята. Дай Бог вам всем здоровья. Делайте сами. Здесь нечего бояться. Когда боитесь, вот этот я не знаю. Бояться нельзя здесь. Вот, ребята, это последний. Вот еще показал. Вот та я покрасил. Ну, уберу сейчас. Вот, это метка. Вот, идем сейчас опять покажу вам в гараже. Между ними 16. Вот это зубов должно быть. Вот, ребята, этот стоит вот так. Вот так. Вот, метки должны совпасть. Вот, когда закручивается на головку, вот это крашеный, вот с этой отверстия ровно должен стоять. Вот это вам метка. Немножко туда, немножко сюда, это ничего не означает. Цепь все равно вам не даст этого делать. Если цепь удлинился, вот метка так станет. Или наоборот так, допустим, да? Но у нас все стоял на месте. Так что цепь мы будем оставить. И соберем обратно назад, как разбирали. Здесь ГРМ на впуске. Если снимаете в сторону радиатора распред вал, да, допустим, здесь ГРМ не надо трогать. Мы снизу снимали, чтобы до коленвала дойти. Немножко. ГРМ здесь надо снимать. Если хозяин меняет, хочет ГРМ, это совсем другая работа. Ну, вот, который вот распред вал пуска. Идем, опять вам показываю. Допустим, да. Вот. Ремень крутит выпуск. Вот. Здесь цепь крутит пуска. Вместе они вращаются. Так что, если была бы вот этот распред вал, это совсем другой вещь. Тогда уже надо было снимать ремень генератора, все этот херни разные, блин, шкив. В общем, достать ремень. Когда ремень ГРМ поменяю в этих машинах, я вам это тоже сниму. Так что вот так, ребята, поставьте лайк. Не забывайте, или дизлайк. Я думаю, я заслужил лайка. Все подробно вам показал. Но когда соберу, в общем, все будет чисто, идеально покажу. Вытеру их. Вот это распред вал не будем трогать, конечно. Удачи вам, ребятам, всем. До свидания всем. До встречи.